अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के साथ खुदा ताला के आपकी जमात की तरक्की के जो वादे हैं। В наше время каждый мусульманин Ахмади и даже противники Ахмадията видят, как исполняются те обещания, которые Всевышний Аллах дал Хазрату обетованному Мессии алейхиссалам относительно развития общины. Сегодня, по милости Всевышнего Аллаха, в какую бы страну мира вы ни поехали, вы сможете увидеть там мусульман Ахмади. В одних странах это будут большие общины, а в других это могут быть несколько человек. В одном из своих писаний Хазрат обетованный Мессии алейхиссалам сказал: Всевышний Аллах, давая обещание относительно общины, сказал: и делающий тех, которые последовали за тобой, выше тех, которые не уверовали до дня воскресения. Эти слова являются частью аята священного Корана, 56-го аята суры Аль-Имран, и они были ниспосланы обетованному Мессии алейхиссалам в виде откровения. Он дал разъяснение этого откровения в своей книге Барахин Ахмадия следующими словами: и тем людям, которые последуют за тобой, то есть на самом деле будет истинным последователем Аллаха и его посланника, саллаллаху алейхи вассалям, я дарую победу до дня воскресения. То есть они будут одерживать победу над своими противниками с помощью убедительных доводов и доказательств. В продолжении первой цитаты, которую я привел, говорит Хузур, обетованный Мессия алейхиссалам сказал: обещания истины, и пока только сеются семена. Хузур поясняет, эти слова были сказаны им в октябре 1902 года. Он говорил, если бы наши противники поразмышляли над этим, то они поняли бы, насколько расходятся их желания с тем, что угодно Всевышнему Аллаху. Если они поразмышляют, то они поймут, что все их планы и замыслы против общины оказались неуспешны и тщетны. Он также сказал, если не было бы этих противников, то наша община не получила бы такого чудесного развития и прогресса,
потому что чудо сияет еще ярче после противодействия и борьбы. कि वो हमको नाबूद कर दें। С одной стороны, наши противники прилагают усилия, чтобы уничтожить нас, и они даже не отвечают на наш салам से करते हैं, и проявляют ненависть к нам даже в наше отсутствие. इंतहा हो चुकी है और दरीदा दहनी Более того, их ненависть к нам достигла своего пика, ये तमाम हदूद लांघ चुके हैं। и они открыто злословят нас и ругают нас грязными словами. काम है। आप फरमाते हैं कि दूसरी तरफ अल्लाह ताला हैरत अंगेज तौर पर इस जमात को А с другой стороны, Всевышний Аллах чудесным образом развивает общину. फरमाया И если это не чудо, क्या то ये что हमारा это? फेल है या हमारी जमात का? नहीं, ये И разве это делаю ये я नहीं, ये खुदा ताला का или एक моя फेल है, община? जिसकी तह Это делает और Всевышний सिर Аллах. कोई नहीं जान सकता। Секрет и тайну этого никто не в состоянии और इसकी понять. बातें अजीब होती हैं। Это дело Всевышнего Бога, и дела Его इस удивительны. अजीब ताईद और नुसरत के नज़ारे हम रोज देखते हैं। И мы ежедневно видим случаи проявления удивительной помощи и поддержки общины Всевышним Аллахом. И люди с доброй природой присоединяются к общине, इजाफा हो रहा है। и община растет с каждым днем. जमात के नफूस में भी बरकत पड़ रही है और Более того, Всевышний Аллах вкладывает благословение в души людей и их имущество. मुखालफिन अहमदियत को हसद की आग में और ज्यादा जलाती चली जा रही है। И из-за этого все больше и больше разгорается огонь зависти पाकिस्तान से यही в खबरें противниках Ахмадията. नफरतों और Мы कीनों каждый день और बुग़्ज़ों получаем новые сообщения об этом из Пакистана. इस हद तक गंदा कर दिया है Из них становится, что ненависть, злоба, вражда и зависть настолько ослепили противников Ахмадията, कर पेश किया जाता है। что они портят фотографии Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам, пишут на них ругательства и топчут их ногами. अपनी दुकान के दरवाजे पर पायदान पर Один злосчастный в своей слепой ненависти дошел до того, कराए что положил фотографию Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам на порог своего магазина, ये तो इनके काम है, लेकिन чтобы каждый входящий наступал на нее. इंतजामिया में से भी बाज शरीफ नफ्स लोग ऐसे हैं जिनको खड़ा कर देता है। और उनमें से इस मौके पर भी एक शख्स ने इंतजामी अफसर ने Но один благородный человек из государственных структур заставил его убрать оттуда эту фотографию. इन मुखालिफिन को याद रखना चाहिए कि ये Однако все эти противники должны खुदा ताला का помнить, काम है। что это является делом Всевышнего Бога. अपने प्यारे की ताईद और नुसरत फरमाता है और उसकी गैरत भी रखता है। И он оказывает поддержку и помощь тому, кого он любит, и он ревностью встает на его защиту. अपने प्यारे के साथ खबीस फितरतों के इस सलूक का बदला लेगी और जरूर लेगी। Всевышний Бог сам защищает его честь, и он обязательно отомстит его обидчикам. और इनके सरदार भी इबरत का निशान बनेंगे। И они станут поучительным уроком для всех противников. वक्त आएगा ना ये И наступит तस्वीरें, такой день, बल्कि ये लोग खुद когда не только их фотографии, но и они сами будут растоптаны ногами людей. अहमदी तो सबर और दुआ से काम ले रहे हैं और ये Мусульмане Ахмади проявляют терпение и जो молятся. उन्होंने करना है अपने जोम И में таково наше учение. हमारे दिलों को छलनी करने के लिए जो भी तरीके इस्तेमाल करने Пусть они делают, что хотят для того, чтобы ранить наши сердца, हम तो कानून अपने हाथ में नहीं लेंगे न लेते हैं। но мы ни при каких условиях не будем нарушать закона. सबर और दुआ से काम लेते हैं। Как я уже сказал, говорит Хузур, यही है कि अहमदी की мы будем проявлять терпение и молиться, शान को чтобы Всевышний Аллах और खास तौर явил знамение своей помощи и поддержки पर चले जाने и की сам наказал этих противников. И мы будем продолжать это делать, если будет угодно Всевышнему Аллаху. И это является достоинством мусульман Ахмади. इसके अलावा कोई और हथियार हमारे काम नहीं आ सकता। बाज़ И लोग каждому мусульманину भी किया जाए। Ахмади в мире, и особенно мусульманам Ахмади в Пакистане, необходимо постоянно проявлять это достоинство. बहरहाल Молитесь с еще большей силой, потому что молитва является нашим оружием. के बारे में Никакое другое оружие, кроме этого, не поможет нам. और किस तरह
सईद फितरत लोगों में Некоторые люди говорят, давайте сделаем это и это, но эти люди должны прежде всего достигнуть максимума, इस्लाम से ज़रा भी максимально возможного в своих молитвах. Я говорил о развитии общины, о том, как Всевышний Аллах оказывает помощь и поддержку общине, इस्लाम की तरफ и о том, что в людях с доброй природой происходят духовные преобразования. अल्लाह ताला Те люди, которые обладают даже малейшей любовью к исламу लेकिन и интересом к религии, притягиваются к Азату Обетованному Мессии, алейхиссалам, नहीं है и Аллах наставляет их и указывает им прямой путь. खुदा И के даже वजूद को те, यकीन नहीं करते кто вообще не верит в существование Бога, सोचने पर मजबूर हैं вынуждены задуматься и сказать, ऐसी जमात है जिनके कदम हर आन что Ахмадийская община является такой общиной, которая постоянно развивается, ये लोग ये कहने पर मजबूर हैं कि и они вынуждены जो इस्लाम сказать, की तालीम पेश करते हो ये кажется, तालीम लगता है то учение ислама, которое вы कि представляете, दुनिया पर गालिब आ जाएगी одержит верх над миром. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये खुदा Как का сказал Хазрат Обетованный Мессия, алейхиссалам, है और ये उसका काम है это является делом Бога, बातें जाहिर होती हैं и Он проявляет удивительные हमारी вещи. जमात अल्लाह ताला की खातिर जमात के काम में उंगली लगाते हैं Когда члены общины ради Всевышнего Аллаха делают какое-то дело, हजारों हाथों И के едва जितने उसके они नताइज прилагают только самые малые усилия, результат оказывается таким, словно его сделали тысячи рук. जो दुश्मन को हसद की आग Это является ясным свидетельством поддержки общины Всевышним Аллахом, и от этого в груди противников общины इन लोगों को разгорается огонь зависти, अल्लाह ताला के फेल который сжигает их. जो Я обращаюсь к врагам и противникам Ахмадияты. Вы боретесь не против нас, ताइदाद के а लिए против Всевышнего Аллаха. मुबय्यन Но никто не может воевать с Богом. Поэтому побойтесь बस и устрашитесь Бога. इन दुश्मनों को भी मैं कहता हूँ मुखालिफिन को कि तुम्हारा मुकाबला खुदा ताला से है और खुदा ताला से कोई मुकाबला नहीं कर सकता इसलिए खौफ करो और खुदा से डरो फिर खुदा Потому ताला что के те, кто मुकाबला воюет करने с वाले Богом, वालों की खाक का भी पता नहीं चलता ждет печальная участь. हम तो इस हसद के नतीजे में जो Бог दुश्मनों сделает की так, что от них हमारे не साथ останется и следа. अल्लाह что ताला касается की нас, के फजलों की То мы बारिश ना каждый हो, миг видим дождь милости Всевышнего Аллаха, который Он проливает на нас. और ये लोग जो हैं मुसलमान कहलाने के बावजूद ये सोचते नहीं कि जमात अहमदिया Несмотря на то, что эти люди, противники общины, являются мусульманами, они не задумываются о том, पर जाहिर होने की सूरत में что эти проявления помощи и поддержки Всевышнего Аллаха общине बस ये являются नाम результатом того, что община показывает не мусульманам सिर्फ то, насколько прекрасным является учение ислама. और अपने मुफादात को चाहने Так что эти так называемые богословы в действительности любят не ислам, के गैरों а पर свои посты, свои минбары и следуют своим корыстным интересам. जाहिर फरमाता Как я уже сказал, говорит Хузур, наши слова оставляют добрый след पर मला в душах людей, участвующих в наших мероприятиях करते हैं и являющихся अल्लाह немусульманами. ताला के फजल से जब भी मैं मुख्तलिफ ममालिक के दौरों पे गया हूँ Когда по милости Всевышнего Аллаха я совершаю визиты в различные страны हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के и посещаю в них наши общины, इस्लाम की नई शान गैरों पर то я вижу, как посредством благовестия Хазрата Обетованного Мессии алейхиссалам गुज़श्ता достоинство и красота ислама проявляется для мусульман, для немусульман с новым блеском. Как вы все знаете, недавно я совершил визиты в Голландию и Германию, मिलने чтобы участвовать в Джальса Салана общин Голландии и Германии. कुछ प्रोग्राम И благодаря участию в них я имел возможность, с одной стороны, сказать что-то членам общины, प्रोग्रामों का उन गैरों и с другой стороны, выступить на специальных мероприятиях, организованных общиной для гостей, не мусульман, и эти мероприятия अपने दोस्तों оставили हो जाते हैं в их душах добрый след. जमात Эти две джальсы произвели очень хорошее впечатление и на тех гостей, не мусульман, которые приняли участие в джальсе по приглашению их друзей, членов общины. के बाद मुख्तसरन После завершения какого-то визита и окончания джальсы я обычно коротко
рассказывая о том, ईमानी मामलात के बारे में कुछ как कहते हैं। они прошли, о делах, связанных с организацией джальси. गैरों के प्रोग्राम से शुरू करता हूँ अपनी बात। Сегодня, говорит Хузур, я начну подведение итогов своих визитов и 2 ежегодных собраний общины в Голландии и Германии मैंने इस सफर में и देखा тех мероприятий, которые были специально организованы для гостей не мусульман, и это будет рассказ только о части тех милостей, которые излил на нас Всевышний Аллах во время этих визитов. मैंने शमूलियत की। Как я уже сказал, говорит Хузур, я принял участие в Джальса Салана в Голландии и участвовал в ней पहले по прошествии нескольких лет от предыдущего моего визита खत आया था। в Голландию. Перед своим визитом я получил письмо от Амира Сахиба общины Голландии, तो मुकामी डच लोगों के साथ в котором он написал: तकरीब हो जाए। мы приглашаем вас в Голландию для участия в Джальсе Салана, и мы также хотим организовать специальное мероприятие для местных жителей. यूं ही जमात Вначале я отказал им в этом, पढ़े लिखे और поскольку я думал, तबके से इतने ज्यादा राब्ते नहीं। что у нашей общины в Голландии फिर चंद दिन के बाद нет серьезных контактов с интеллектуалами Голландии, इलाका но затем, через несколько дней, у меня появилась мысль, что Джальса Салана пройдет недалеко от центра нашей общины, который находится именно आए दिन в том районе, इस्लाम где ярые противники ислама वसल्लम каждый день злословит ислам и святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. और ये बड़ा अच्छा मौका है अगर इस इलाके में से И я подумал, что у меня будет хорошая возможность, говорит Хузур, передать благую весть ислама शामिल हो जाए। приглашенным на Джальсу Саляна нескольким политикам, интеллектуалам и журналистам газет. इस लिहाज से Я думал, что поскольку наша община в Голландии не очень большая, то это будет порядка 15-20 человек, но по милости ज्यादा लोग उसमें शामिल हुए। Всевышнего Аллаха в этом мероприятии, организованном специально для гостей, приняло участие 100-125 человек. सियासतदान भी थे। И среди них были члены парламента Голландии от этого района, мэр города и другие политики, интеллектуалы. И удивительно то, что кроме журналистов местных газет в этом мероприятии приняли участие журналисты и общенациональных средств массовой информации. की खूबसूरत तालीम के चंद पहलू Я имел возможность представить перед гостями несколько аспектов прекрасного учения ислама и прекрасного примера की तालीम के हवाले से святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, явленного им в свете прекрасного учения ислама. एतराज करने वाला है। Я выбрал эту тему потому, что именно это становится объектом обвинений, выдвигаемых против ислама одним из местных политиков. मुख्तसर खिताब किया। Мэр города и члены парламента в своих выступлениях говорили о религиозной терпимости. जैसा कि मैंने कहा, जब मैंने После моего выступления, говорит Хузур, в котором я говорил о прекрасном учении ислама и прекрасном примере святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, मुझसे बातें की, член парламента сказал о том, इस्लाम की खूबसूरत तालीम что мое выступление произвело на него से काफ़ी मुतासर होकर इसका जिक्र किया। очень большое впечатление. जैसा कि मैंने कहा था कि मेरे ख्याल में हॉलैंड जमात के सियासतदानों से राब्ता Как я уже сказал, говорит Хузур, की बातों से наша община в Голландии не имеет никаких контактов с местными политиками, लोग सियासतदानों और पढ़े लिखे तबके и член парламента подтвердил мое предположение, и он сказал, что вам нужно как можно больше контактировать с местными политиками и интеллектуалами, рассказывать о прекрасном учении ислама и писать об этом в газетах и на веб-сайтах. उन्होंने नाम लिए बगैर ये इशारा किया कि अगर ये कार्रवाई आप लोग करेंगे तो फिर И это позволит заставить умолкнуть врагов ислама, и люди в Голландии узнают о прекрасном इस्लाम की खूबसूरत учении ислама. बस देखें यहाँ भी किस तरह हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के अल्फाज पूरे हो रहे हैं। Вот видите, говорит Хузур, каким прекрасным образом исполняются слова Хазрата Абитавану Мессии, алейхиссалам, который сказал: की खूबसूरत дела Бога поистине удивительны. अपने हम वतनों को बताने के तरीके बता रहा है। फिर इस शरीफ И делом Бога जो बड़े पुराने और मजे हुए सियासतदान हैं, является то, что человек, являющийся христианином, рассказывает нам о путях, которыми мы можем донести прекрасное учение ислама до его сограждан. Затем этот человек с благородной душой и опытный политик, который уже долгое время является членом парламента Голландии, подробно рассказал на своем веб-сайте об этом мероприятии, организованном нашей общиной, и о нашей с ним встрече, и разместил на нем нашу фотографию. वतनों की गलतफहमियां दूर हो।
Он предварительно говорил мне о том, что он сделает это с целью устранить те предубеждения и недопонимания, которые появились у его сограждан по отношению к исламу из-за действий некоторых врагов ислама, политиков и людей, следующих исключительно своим эгоистическим интересам. Газеты Голландии тоже подробно рассказали об этом мероприятии, организованном общиной Голландии, и о том, что я говорил. В Голландии есть две общенациональных газеты, и представители обеих газет были на этом мероприятии. Один из них взял у меня интервью, и после того, как он закончил задавать свои вопросы, я сказал ему: у меня тоже есть к вам вопрос и тема, о которой я хочу с вами поговорить. В этом районе Нунспит, в котором располагается наш центр, известен как Bible Belt, построен Библией. Живет много людей, обладающих религиозными знаниями и посещающих церковь чаще, чем жители других районов Голландии. Вы ожидаете второго прихода Иисуса, и согласно нашим верованиям, все признаки Его второго пришествия уже исполнились. И время Его прихода уже пришло и даже прошло. Но Иисус не пришел. Но мы верим, что тот, кто пришел, является обетованным Мессией, алейхиссалам, и вам следует поразмышлять о Его приходе. После моих слов его лицо покраснело, но он ничего не сказал и просто рассмеялся. И я подумал, что он ничего не станет писать об этом мероприятии, и если напишет, то, наверное, изложит не все факты. Но я был приятно удивлен, как и члены общины Голландии, когда на следующий день вышел очередной номер этой газеты с моей большой фотографией, вместе с ее статьей на 1,5 страницы, в которой он написал об исламе и подробно осветил прошедшую в Голландии Джальсу Салану, общины. Эта газета является общенациональной газетой, ее читают сотни тысяч людей. И таким образом прекрасная весть ислама дошла до людей этой страны. Как я уже сказал, говорит Хузур, на этом мероприятии общины присутствовал представитель второй общенациональной газеты Голландии. И он тоже написал о Джальсе и мероприятии, которое прошло после нее. Написали об этом и другие местные газеты. И я, говорит Хузур, хочу прочитать несколько цитат из газет. Газета Allgemeine Dagblad опубликовала материал о Джальсе под названием «Халиф, несущий мир». И затем от моего имени она написала о том, что вероучение общины состоит в том, что Иисус уже умер, и Он не вернется. И второй приход Иисуса – это приход Хазрата Мирзы Гулама Ахмада. Журналист написал об этом подробно, я коротко расскажу об этом. Он пишет, что община распространяется по всему миру в результате приложения усилий по проповедованию. Он пишет, что мусульмане Ахмади очень редко, практически никогда не проявляют агрессию в своих высказываниях. Распространение общины в западных странах происходит не только благодаря миссионерской деятельности, но и в результате того, что некоторые люди были вынуждены покинуть свою родину из-за тех проблем, которые у них возникли вследствие их притеснений и гонений. Потом он пишет о тех мусульманах Ахмади, которые переселились в западные страны из Пакистана. Затем он пишет о том, какие прочные связи существуют между членами общины и общины между собой. Затем он подробно написал о Джальсе Салана
и о том, что я сказал, говорит Хузур. Он написал обо мне. Он поблагодарил всех присутствующих за то, что несмотря на то, что в Голландии есть группа людей, которые злословят ислам и ведут пропаганду против него, они тем не менее решили прийти сюда и узнать об исламе. Затем газета приводит мои слова. Самое главное заключается в том, чтобы уважать друг друга и способствовать установлению мира. Я могу с полной уверенностью сказать, что мы никогда не склонимся к мести, хотя у некоторых исламских группировок действительно есть агрессивные мысли. Далее газета пишет, халиф общины прекрасно понимает, что действия таких мусульман являются неправильными, и они противоречат прекрасному примеру святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И халифа общины беспокоит то, что люди в Голландии стали меньше уважать друг друга. И если такие люди, которые не уважают друг друга, придут к власти, то появятся разного рода проблемы. Другая общенациональная газета, которая называется «Троу», опубликовала статью под заголовком «Пришел халиф и осудил агрессию». И затем она приводит мои слова, говорит Хузур, выделив их жирным текстом. «Не обвиняйте благородного посланника Бога, саллаллаху алейхи вассалям, в терроризме и любви к насилию». Затем она пишет, согласно вероучению Ахмадийской общины, Мирза Гулам Ахмад алейхиссалам является обетованным мессией, и его последователи верят в то, что его приход является вторым приходом Иисуса. И мусульмане Ахмади утверждают, что Мирза Гулам Ахмад алейхиссалам обладает чертами и качествами Иисуса. Таким образом, до них дошла весть ислама. И цель прихода Хазрата обетованного Мессии алейхиссалам очень ясна и точна. Теперь посмотрите на действия Всевышнего Бога. Если с одной стороны Вильдерс, который приумножился в своей вражде к исламу, проводит по всему миру презентации своей книги, в которой он порочит ислам и святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в это время у него в стране, в том самом районе, от которого он избран в парламент, распространяется весть о прекрасном учении ислама, о примере святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и о миролюбии мусульман, и тем самым устраняется предубеждение и недопонимание в отношении ислама. Насколько я знаю, говорит Хузур, в мире его книга, то есть этого Вильдерса, не получила особого признания, в то время как в его стране посредством газет и веб-сайта МТА весть прекрасного учения ислама уже дошла до сотен тысяч людей. Как я уже сказал, говорит Хузур, община Голландии не ожидала такого большого отклика на ежегодное собрание общины и проведенные после ее завершения встречи. Это является деянием Всевышнего Аллаха. И в знак благодарности члены Ахмадийской общины Голландии должны расширять свои контакты с людьми и прилагать все свои усилия для того, чтобы устранить всякое недопонимание людей относительно ислама и раскрыть всю ложь и ненависть Вильдерса перед его согражданами. В наше время только Ахмадийская община может отвечать на нападки против ислама и защищать ислам, опираясь на убедительные доводы и аргументы. У всех гостей сложилось очень хорошее впечатление об этом мероприятии. Так, например, один человек, сидящий рядом с нашими миссионерами из Норвегии, сказал: «Я хотел больше услышать об исламе, но, к сожалению, выступление вашего халифа было коротким». Один пожилой человек сказал: «То учение, которое вы проповедуете, у христиан появилось намного позже». Он даже сказал, что у христиан мысль об этом появилась по прошествии 2000 лет. То есть он имел в виду, что долгое время различные христианские течения и общины враждовали между собой, и среди них была смута. А теперь различные христианские течения разных стран помирились между собой, и между ними установился мир. А вы, Ахмадийская мусульманская община, сразу начали прилагать усилия по установлению мира и сообщать об этом. Хузур поясняет, это просто его точка зрения, потому что он не знает того, что это учение началось не с нас, а его уже более 1400 лет назад принес святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и он заложил основу этого учения.
Таким образом, посредством этого мероприятия был устранен тот неверный образ ислама, который был им представлен его врагами. Пусть Всевышний Аллах в будущем позволит проявиться и другим добрым последствиям этого мероприятия. И дай Аллах, чтобы этот народ принял ислам и собрался под знаменем святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Но, как я уже сказал, говорит Хузур, для этого очень важно приложить усилия всем членам общины Голландии. После Джальсы Салана в Голландии прошла Джальса Салана в Германии, которую вы тоже видели по спутниковому каналу МТА. Во время моего визита в Германию, как правило, проводятся два вида мероприятий. Первые связаны с Джальсой Салана, а вторые с церемонией закладки первого камня в основании мечети и открытием новых мечетей. И в этом году тоже состоялось открытие одной новой мечети и был положен первый камень в основание 3 мечетей. Обычно после церемонии закладки первого камня в основании мечети она бывает построена в течение 1 года. Дай Аллах, чтобы община Германии смогла сделать это и в этот раз. У общины Германии появилась очень хорошая традиция приглашать на мероприятия по закладке первого камня в основании мечети или открытия новой мечети общины местных жителей, в числе которых бывают интеллектуалы, мэры или вице-мэр, политики, представители государственных и местных органов власти. Раньше община Германии этого не делала, в то время как здесь, в Великобритании, на любые мероприятия, связанные с новыми мечетями общины, приглашаются такого рода люди. Но теперь и община Германии тоже стала это делать, и это очень важно для представления общины и распространения прекрасного учения ислама. Наша основная обязанность заключается в том, чтобы представить миру прекрасное учение ислама и призвать людей к истине. Так что строительство мечетей расширяет дело проповедования. И я всегда говорю членам общины, что когда расширяется дело проповедования, то возрастает наша обязанность и ответственность. Поэтому нам необходимо привести свое духовное состояние в полное соответствие с истинным учением ислама. В этот раз, говорит Хузур, в Германии у меня появилась возможность посетить одну государственную организацию, в которой для офицеров армии составляются различные программы, основанные на нравственности, политической ситуации и основных законах страны, с учетом того, какую роль они играют в обществе. Там же со всего мира собирается информация о культуре и религии, читаются лекции, проводятся семинары. В этих программах участвуют также и гражданские организации. И я имел возможность принять участие в одной из этих программ. На эти мероприятия приглашаются люди из-за рубежа, специалисты в области законодательства, религии и других областях для чтения лекций. На это мероприятие был также приглашен глава Центральной мусульманской организации Германии имам Мазик. И он прочитал там лекцию, а когда мне предложили выступить, я сделал выступление на тему учения ислама о преданности своей родине. И после моего выступления 10 минут отводилось на вопросы и ответы. На этом мероприятии, помимо офицеров, занимающих высокие посты в армии, присутствовали также мэр города, интеллектуалы, христианские и иудейские священники. По милости Всевышнего Аллаха, эта лекция произвела хорошее впечатление на людей и позволила донести до них прекрасное учение ислама. तकरीर वहाँ की इसके बाद 10-15 मिनट के लिए सवाल जवाब भी हुए। यहाँ शहर के मेयर और पढ़ा लिखा तबका, ईसाई पादरी और यहूदी वगैरह ये भी शामिल थे, अलावा आला फौजी अफसरों के। तो अल्लाह ताला के फजल से इस लेक्चर का अच्छा असर हुआ, इस्लाम की खूबसूरत तालीम उन लोगों तक पहुँची। По милости Всевышнего Аллаха, эта лекция произвела хорошее впечатление на людей и позволила донести до них прекрасное учение ислама.
Секретарь общины Германии по международным делам Дауд Маджока Сахиб сообщил мне о нескольких отзывах на мою лекцию. Например, один человек сказал: «Я был очень удивлен тем, как этот человек смог так просто и доходчиво рассказать нам о тех серьезных проблемах, с которыми в настоящее время столкнулся мир, и путях их решения». Причина этих положительных отзывов, говорит Хузур, состоит в том, что учение ислама настолько прекрасно, что если тот, кому рассказывает о нем, понимает то, о чем ему говорят, то он обязательно будет говорить так. Затем один человек сказал: «Выступление халифа вашей общины разъяснило многие вещи, и стало понятно, что согласно вашим представлениям, интеграция мусульман в европейское общество возможна». В наше время, говорит Хузур, в Европе повсюду обсуждается вопрос, могут ли мусульмане интегрироваться в европейское общество. И когда говорится, что это невозможно, то это является следствием неправильных представлений об исламе, которые сложились у людей на Западе. Еще несколько людей также выразили свое удивление от того, насколько прекрасно учение ислама. Так что в наше время представить миру истинное и прекрасное учение ислама и заставить умолкнуть выдвигающих против него ложные обвинения является обязанностью последователя человека, искренне и самозабвенно любящего святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, то есть Хазрата обетованного Мессии, имама Махди, алейхиссалам. Большинство присутствующих на этом мероприятии офицеров попросили лично у меня и других людей из нашей общины, участвующих в этом мероприятии, предоставить им текст моего выступления. В настоящее время это выступление уже переводится на немецкий язык, и оно будет им разослано. У общины Германии появилась еще одна хорошая традиция. Во время Джальсы Салана организуется специальное мероприятие для граждан Германии и гостей из числа не Ахмади и из числа не мусульман. На это мероприятие обычно собирается от 500 до 600 человек, и мужчин, и женщин. И я имел возможность выступить на этом мероприятии и рассказать им о прекрасном учении ислама, о цели прихода Хазрата обетованного Мессии, алейхиссалам, о решении проблем современности и о том, что по причине того, что мир забыл Бога, он очень быстро катится к своей гибели. Я имел возможность предупредить их об этом и рассказать о том, какую роль может сыграть каждый человек в деле спасения мира от гибели. Это мое выступление было показано в прямой трансляции по МТА, и, вероятно, вы уже слышали его. На этом мероприятии присутствовало более 500 человек, среди которых были граждане Германии, из числа не Ахмади и из числа не мусульман. И на всех их мое выступление произвело очень хорошее впечатление. Затем прошли встречи с гостями из разных стран. Самой большой была делегация из Болгарии, которая состояла из 80 человек, среди которых было только 13 или 14 мусульман Ахмади. Большинство их составляли мусульмане из числа не Ахмади, и было также несколько христиан. На всех их произвели большое впечатление организации джальсы, выступления, которые они слышали, и дисциплина участников джальсы. На джальсу в Германии ежегодно приезжает много гостей из разных стран, в том числе из Болгарии. И эта джальса салана всегда производит на них очень хорошее впечатление. И для некоторых из них джальса становится причиной открытия их сердца истине. Во время встречи с делегацией из Болгарии один молодой человек задал мне вопрос. Вы говорите: бойтесь Бога, и утверждаете, что вы делаете все дела с богобоязненностью, и говорите: мы делаем все только ради Всевышнего Аллаха, но как вы можете доказать это? Я, говорит Хузур, в ответ на этот вопрос сказал: помимо многих других дел, в различных регионах Африки и самых отдаленных деревнях мы служим людям, не делая никаких различий между представителями различных религий и народов. И информация об этом совершенно доступна, и вы можете легко найти ее. И мы ничего не просим у этих людей. Мы хотим только, чтобы эти люди стали поклоняющимися своему Создателю, одному и единому Богу. И только ради этого мы прилагаем все свои усилия.
जमाती तबलीग Болгария является той страной, в которой уже несколько лет назад было запрещено проповедование и всякая деятельность общины, и она не была зарегистрирована, потому что правительство этой страны находится под влиянием мул, которые говорят, что для прекращения разногласий между мусульманами कि एक ही खुतबा पढ़ा जाए должна читаться только одна хутба, सारे हालांकि ये इस которую могли бы слышать все мусульмане, в то время как на самом деле там этого нет. Но из-за того, что अरब मुल्कों они से получают помощь इमदाद ये लेते हैं из нескольких арабских стран, उसकी वजह से उनको बर्दाश्त नहीं они не могут позволить мусульманам Ахмади проповедовать, करते हैं और इनकी चौधराहट खत्म боясь остаться без этой материальной помощи и утратить свое главенство. वहाँ हर साल बैठे Однако, несмотря на все это, люди в Болгарии продолжают ежегодно признавать истинность Хазрата обетованного Мессии имама Махди, алейхиссалам, и давать обеты верности. जमात अफराद से भी मुलाकातें हुई Затем была организована встреча с мусульманами Ахмади и не Ахмади Мальты, Испании, Турции и Боснии. इन सब पर По милости Всевышнего Аллаха на всех их Джальса Салана произвела очень хорошее, сильное и доброе впечатление. नौ वाइन की बैत В этот раз церемония баята वाइन आते हैं बैत для вступающих в общину उनसे अलग была организована в большом зале. हुआ करती थी Обычно церемония баята для новообращенных мусульман Ахмади проводится в том зале, где с ними проходит отдельная встреча. फजल से В этот раз, говорит Хузур, я сказал, чтобы церемония баята была проведена в большом зале, и чтобы другие люди тоже могли принять в ней участие. По милости Всевышнего Аллаха, церемония баята является тем, что придает вере новую вдохновляющую силу. वहाँ बैठ Один человек, по-моему, он из Ирана, уже давно находится в контакте с общиной, и он принял участие во всех мероприятиях этой джальсы. И хотя у него не было намерения давать обет верности, но, как он пишет, когда началась церемония баята, какая-то невидимая сила подняла мою руку и положила ее на плечо сидящего впереди меня человека. अब मैं पक्का एमडी И таким образом я дал обет верности. कायम रहूंगा और उसको И निभाऊंगा это не было каким-то временным проявлением чувств. Теперь я буду стойко стоять на этом и выполнять свой обет верности. И он говорит, что после обета верности религиозное чувство в нем обрело новую силу. Пусть Всевышний Аллах увеличит их всех в вере и убежденности и сделает для каждого из них эту джальсу благословенной. И пусть это благословение всегда сопровождает их. अमूमी तौर पर बहुत अच्छा रहा В целом, эта джальса Салана в Германии была организована очень хорошо. एमटीए पर तकरीरें И सुनी, хотя я не слышал всех выступлений, बहुत अच्छा था но на те выступления, которые я слышал по МТ, но те выступления, которые я слышал по МТ, были сделаны на очень высоком уровне. की तैयारी के लिए Эта джальса вобрала в себе много благословений, затем она распространила их дальше. Организаторы джальсы целый год занимаются подготовкой к джальсе. बावजूद इसके कि जलसे जर्मनी का जलसा जो है उसके तमाम И इंतजामात несмотря на то, что джальса Германии проходит под одной крышей, फिर भी वकारे अमल тем не менее, были дела, которые волонтеры выполняли в других местах. В этом году आए हुए те люди, которые приехали नहीं बड़े जोश से काम в Германию в поисках убежища, спасаясь от преследований и гонений в Пакистане, работали с очень большим энтузиазмом. 400 Организаторы джальсы сообщили мне, что когда они сказали волонтерам, что требуется 200 человек, हो जाने के बाद भी то пришло 400 человек. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы эти волонтеры, после того, как их дела будут рассмотрены, и они получат разрешение на проживание в Германии, और एक अरसे से они работали с таким же энтузиазмом. लेकिन केस पास होने Они совсем недавно приехали из Пакистана, где они были ограничены во многих правах. Но дай Аллах, чтобы после того, как их अल्लाह ताला की इबादत से गाफिल заявление на проживание दुनिया в Германии получат положительное решение, их истинная благодарность за это будет состоять в том, чтобы они не стали пренебрегающими поклонением Всевышнему Аллаху ताल्लुक रखें и не будут откладывать дела общины ради каких-то мирских дел и навсегда сохранят в своих сердцах पता चला जाए любовь и преданность к Ахмадийскому халифату. इंतजामात के ताल्लुक से भी बात बातें
बयान कर देता हूँ कि वहाँ Каждая джальса дает какой-то новый опыт во всем этом. Пусть Всевышний Аллах увеличит их любовь и преданность к Ахмадийскому халифату. Поскольку я не имел возможности сказать об этом организаторам джальсы в Германии во время джальсы, то я скажу об этом сейчас, и это будет полезно и для других общин. В целом все было организовано нормально, но поскольку количество участников джальсы было большим, то имели место несколько жалоб. И хотя я говорил об этом в своей пятничной проповеди в день открытия джальсы, говорит Хузур, я снова скажу об этом. В основном жалобы относятся к отдельным отделам, и в первую очередь это относится к отделу по гостеприимству, который является очень важным. Суть жалоб на работу этого отдела состоит в том, что его сотрудники не могли обеспечить достаточным количеством пищи. Иногда были недостатки в организации питания участников джальсы. Иногда людям приходилось очень долго стоять в очереди, и они уставали, и в конце концов они уходили на рынок и там покупали себе что-то поесть. То же самое было и у женщин, и дети начинали капризничать. Если эти проблемы появились в первый день во время какого-то приема пищи, то отдел по гостеприимству должен был сообщить об этом главному организатору Джальсы Салана, чтобы он сразу узнал причину этих проблем и предпринял какие-то меры для их решения. Возможно, он и пытался что-то сделать, но до последнего дня эти проблемы так и не были решены. Организаторы джальсы всегда должны помнить, что когда джальса Салана проводилась в Пакистане, главный организатор джальсы и все его заместители и руководители всех отделов каждую ночь собирались вместе и анализировали работу каждого отдела, и в случае каких-то недостатков они вместе решали, как их исправить. Они выясняли, сколько было приготовлено пищи, и сколько было гостей, все ли были накормлены, или пришлось готовить дополнительную пищу. И после подробного анализа принималось решение, сколько готовить пищи на следующий день. Отдел гостеприимства на Джальсе Салана в Германии, вместо того, чтобы отложить решение возникших проблем, сразу должен был сообщить главному организатору Джальсе Салана, сколько гостей они накормили и скольким волонтерам и гостям не хватило пищи и по какой причине. После этого он должен был решить, что и как делать. Он должен был найти причины этого, записать их, и уже во время следующего приема пищи или на следующий день решить эту проблему. Если бы они ежедневно проводили такие собрания, то они смогли бы составить план по решению этих проблем, и ситуация бы улучшилась. Есть также отдел по контролю общей обстановки на джальсе. Они проводят инспекционные проверки и потом сообщают главному организатору Джальсы Салана и его помощникам о результатах своих проверок. И если возникает какая-то чрезвычайная ситуация, они должны сразу же разрешить ее. Как бы то ни было, отдел по гостеприимству нуждается в улучшении своей работы. Еще одна проблема заключалась в том, что рядом с залом, где проходила джальса, испытывался недостаток в туалетах. И хотя на территории этого комплекса было много туалетов, но они были закрыты. И в результате некоторым пожилым женщинам и мужчинам было очень тяжело. Хотя организаторы могли бы организовать для пожилых людей-инвалидов отдельные туалеты, как это обычно делается в этих странах. Волонтеры мужчины и волонтеры женщины должны знать, что в этих местах они не должны проявлять чрезмерную строгость, потому что их задача заключается в том, чтобы облегчать, а не затруднять. И сразу, как только они увидели наличие этих проблем, они должны были бы попросить разрешения открыть дополнительные туалеты. Может быть, была проблема в арендной плате, и они хотели сэкономить на этом. Да, разумная экономия — это хорошо, однако навсегда запомните, что экономии за счет недостатков в гостеприимстве не должно быть ни в коем случае.
Знайте, что гостеприимство имеет преимущество над всем. हर चीज़ पर फौकियत रखती है। Если бы специальная команда, अगर जलसा सालाना की खास टीम जायज़े लेती रहती если бы специальная команда главного организатора Джальсы Салана कमी यहाँ पैदा हुई है या मुश्किल постоянно следила за ситуацией, वो ना आती। то не было бы никаких недостатков и проблем. मेहमानों की तरफ से भी शिकायत है। बाज़ गैर Было также несколько жалоб от гостей из других стран. कोई पूछने वाला Несколько новообращенных мусульман Ахмади приехали из других европейских стран, но не оказалось никого, кто бы मुल्क से आए थे, помог им и позаботился о них. ये निगरान का काम था। Некоторые из них настолько рассердились, что уехали еще до окончания джальсы. Во-первых, амир или миссионер общины той страны, из которой они приехали, должен был сопровождать их и помогать им. А если никто с ними не приехал, то они должны были предоставить им полную информацию и контакты. И затем забота о них является обязанностью отдела по встрече гостей, отдела по организации места ночлега и ответственные за парковку. Были также недостатки и в организации транспорта для новообращенных мусульман Ахмади и гостей джальсы. के बाद बाज़ को रात 10 बजे तक इंतजार करना पड़ा। हालांकि शोभा इस्तकबाल Как бы то ни было, को वापसी के बाद даже если нескольким людям пришлось пострадать в результате этих недостатков в организации джальсы, то организаторам следовало бы обратить на это внимание. И в будущем им необходимо устранить все эти недостатки इसकी इस्लाह и улучшить ситуацию. मेहमानों की मेहमानवाजी का वाक़या तो हम सुनाते Мы हैं। часто рассказываем случаи о гостеприимстве Хазрата Абитаванного Мессии алейхиссалам. Когда к нему में आगे उतरे пришли гости из Манипура, खिदमतगारों ने उनकी सही तरह когда они прибыли в гостевой дом, тем, кто там работал, उतारो сказал им, чтобы они сами сняли свой багаж с повозки и занесли его в гостевой дом. И это так расстроило гостей, что они развернулись и поехали обратно. А когда об этом узнал Хазрат Абитаванный Мессия алейхиссалам, он бегом побежал за ними и догнал их повозку только у канала, и он успокоил их и вернул обратно. फिर वापस लेके आए А когда और वहाँ आके खुद ही उनके они साथ लगे। подъехали к гостевому дому, он сам лично взял их багаж и помог им с размещением в гостевом доме. हमेशा Это является для нас тем примером гостеприимства Хазрата Абитавана Мессии алейхиссалам, о котором всегда должны помнить все отделения общины, вся система общины и каждый мусульманин Ахмади. बस हमें इन अपने मयारों को बुलंद करने की ज़रूरत है। Словом, нам необходимо установить высокие стандарты гостеприимства. इन बातों की तरफ तवज्जो दिलाई थी। मुख्तसर Я говорил об этом в своей проповеди в первый день джальсы. क्या होता Я обратил на это внимание организаторов джальсы. जो कमियां हुई हैं И если бы они поразмышляли над этим, то не появились бы те проблемы, из-за которых пострадали некоторые люди. इन चीज़ों से इंतजामिया के जो दूसरे अच्छे काम होते हैं उनका भी असर ज़ाहिर हो जाता है। Если появляются такие проблемы, то все другие хорошие дела, которые они сделали, теряют свой смысл. यहाँ यूके में भी इंशाअल्लाह Джальса Салана проводится по всему миру. И здесь, в Великобритании, тоже скоро, иншаллах, состоится Джальса Салана, तमाम मुल्क которую можно считать центральной джальсой, и ее организаторы должны помнить все эти вещи, о которых я рассказал, сказал Хузур, अपने सामने रखना चाहिए। проникнув в самую их суть. वाक़या हो गया और हमारे साथ नहीं है। Они не должны думать, что это случилось в какой-то другой стране, а у них такого быть не может. В каждой общине, где есть какие-то недостатки в организации джальсы, असरात जो हैं и они должны исправить их, чтобы впечатления от джальсы остались самые хорошие. इनके ज़िमन में भी बता दूं कि उम्मी तौर पर मेन हॉल में तो А что касается женщин, то в большом зале было тихо, а в зале, где находились женщины с детьми, बच्चों के शोर के बहाने эти женщины, прикрываясь детьми, разговаривали и шумели больше, чем дети. Они должны подумать над этим и исправиться. बहरहाल Но как бы то ни было, в основном Джальса Салана в Германии была организована хорошо, प्रोग्राम и все мероприятия прошли на очень высоком уровне. Все выступления были очень хорошие, у людей был большой энтузиазм. इसकी बरकत भी हमें Да сохранит Всевышний Аллах благословение этой джальсы. शामिल होने वालों को उनका कुरान का Все люди, принявшие участие в этой джальсе, должны благодарить всех волонтеров, которые пожертвовали ради них своим временем и помогали им. Пусть Всевышний Аллах воздаст им всем за это. चाहिए कि अल्लाह ताला ने उन्हें А сами волонтеры, мужчины и женщины, должны благодарить Всевышнего Аллаха за то, что Он даровал им возможность служить гостям Хазрата Абитаванного Мессии алейхиссалам.
Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы каждый мусульманин Ахмади был преисполнен чувством сострадания и желанием служить людям. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر